Мені би дуже хотілося сьогодні подивитись не тільки декларації е, чиновників, а й політиків. Зокрема, наших е, драгоцінних, я е, не перебільшу, політиків-популістів. Дуже хочеться мені подивитися на їхні декларації. Чим вони реально володіють? Е, які у нас реальні статки? І ми побачимо, що ті, хто завжди кричать про те, що треба допомагати простим людям, насправді виявляються самі не дуже простими а мають достатньо серйозні статки, є людьми дуже і дуже небідними. Я б не побоявся того слова сказати, що вони є багатими. Подивимося, чи зможуть вони це відзначити в своїх електронних деклараціях. В нашей студии Тарас Загородний, политтехнолог, управляющий партнер Национальной антикризисной группы. Здравствуйте. Здравствуйте, Тарас. Тарас. Да. Ну вот электронные декларации. Все-таки да. инструмент борьбы с коррупцией и очищения власти или все-таки политический инструмент? Знаете, конечно, Гройсман сделал открытие вообще, в, в, наверное, в мировой политике, наверное, как бы вообще премьер министр у всех странах занимается развитием экономики, а не лазит под чужим декларациям. Вообще где-то у нас есть профилирующие органы. Но можно сказать, куда он хочет заглянуть. Это понятно, что он хочет заглянуть в первую очередь в декларацию, это я могу сказать то, что он сказал. Это в первую очередь хочет заглянуть в декларацию Юлия Тимошенко, которая очень, очень неравнодушен вот, последнее время. В принципе, у нас каждый президент и каждый премьер всегда неравнодушен в определенный период, когда кризис, к Юлии Тимошенко. Это у нас уже давняя традиция, она продолжается лет 15 Ну уже. и так же, как и она да. к ним не работает. Да, ну в принципе, ну Юлия Владимировна, можете позволить на оппозиции, как бы, но ну, руководить нужно там да, лучше. Так я не понимаю, какие претензии к Юлии Тимошенко. Она не скрывала, что она бизнесом занималась в этом, в, в, во времена еще в 90-х. Что вы хотите там пока найти? никаких претензий. Вот. Будут я, просто, я понимаю, просто вот, вот, эти этот знаете, экономикой занимайтесь, чтобы у людей было, а